Всем привет! Сегодня предлагаю посмотреть топ-4 очень необычных, красивых, очень вкусных, но уже немножко забытых рецептов салатов. Эти салаты подойдут на любой праздничный стол. Ну и первый салат — это один из моих любимых салатов. Вот уже больше 20 лет, как я его называю, салат «Нежная жена». Почему именно так? Напишите в комментариях. Ну что ж, вначале мы приготовим все продукты, а потом будем собирать салат. В первую очередь я беру отваренное куриное бедро и просто так вот руками разрываю его на ломтики. Каждый продукт, который мы будем готовить, мы будем отставлять в сторонку. Затем мы берем куриные яйца, отваренные вкрутую, и разделяем их на белки и желтки. Берем терку и на мелкую терку натираем вначале белки, полностью все. И точно на такую же мелкую терку мы натираем желтки. После того, как натерли, отставляем их в сторонку, но не смешиваем вместе с белками. Все оставляем в разных посудах. Затем нам нужно взять крабовые палочки и измельчить их. Я беру одну крабовую палочку, разрезаю на 4 ровных части, а затем еще вот так вот нарезаю небольшими, так сказать, кусочками. Ну что ж, а дальше нам остается только собрать салат. Я беру подходящей формочки тарелку, кольцо для сборки салата. На первый слой мы будем аккуратно укладывать куриное мясо, то, что мы заранее готовили. На второй слой мы берем ровно половину белков, тех, что мы натирали на мелкую терку, и нам нужно все вот это аккуратненько разровнять. Затем это все нам нужно посолить и поперчить. Дальше берем майонез и делаем сетку из майонеза. Затем нам нужно взять один плавленый сырок и натереть его на крупной терке. Этот плавленый сырок можно заменить еще копченым сыром. Берем вилку и аккуратно разравниваем вот этот слой с сыром. Он немножко будет клейкий, но все равно он легко и хорошо аккуратно разровняется. Затем берем опять майонез и опять-таки делаем сетку из майонеза. А затем только солим и перчим. Затем нам нужно взять небольшой кусок сливочного масла. Его нужно предварительно положить в морозиловку, чтобы оно хорошо замерзло. И тоже натереть его на крупной терке. Слой с маслом тоже аккуратно разравниваем вилочкой. В этом здесь не будет никаких проблем, потому что оно мерзлое, оно разравнивается хорошо. И опять-таки делаем небольшую сетку из майонеза. Дальше мы отправляем полностью те белки, что у нас остались, вторую половину. И тоже все хорошо, аккуратно разравниваем. Не забываем, что нужно посолить и поперчить вот этот слой. И снова делаем сетку из майонеза. Затем мы берем крабовые палочки и делаем небольшой слой. Опять не забываем про соль, перец. И вновь делаем сетку из майонеза. На следующий слой мы выкладываем маринованную кукурузку. Аккуратно все выравниваем. Не забываем про соль, перец. И делаем еще раз сетку из майонеза. И последний завершающий слой, который мы будем наносить, это будут натертые желтки. Этот слой будет завершающим. По нему нам уже не нужно будет делать майонезную сетку. Ну что ж, нам остается подождать часа 2 в холодильнике, чтобы наш салат немножко пропитался. А затем как-то украсить, и можно будет подавать к столу. Ну что ж, ребят, вот такая в итоге получается у нас красота. Салат получается необыкновенный. Очень сочный, нежный, вкусный. Ну а этот салат получается очень вкусный, необычный из-за сочетания продуктов. Пробуйте приготовить и напишите в комментариях, нравится ли вам такое сочетание или нет. И для начала нам понадобятся крабовые палочки, примерно 7-8 штук. Половину крабовых палочек мы нарезаем полукольцами, а половину вот так вот просто кольцами. Все нарезанные крабовые палочки отправляем в глубокую тарелку. Дальше нам понадобится 4 куриных яйца, отваренных вкрутую. Полностью все яйца нужно нарезать кубиками. Кубики у вас должны получиться средних размеров, не делайте слишком маленькие. Их также нужно отправить в глубокую тарелку к уже нарезанным крабовым палочкам. А дальше нам понадобится самое необычное, что можно использовать в салатах. Один апельсин. Его нужно очень хорошо очистить от кожуры. После того, как очистили апельсин от кожуры, стараемся разобрать его на дольки, но старайтесь сделать так, чтобы он как можно меньше пустил сока. Каждую дольку нужно понарезать на вот такие вот небольшие треугольнички. Старайтесь нарезать аккуратно, не спеша, чтобы апельсин как можно меньше пустил сока. Ну а после того, как вы понарезали аккуратно апельсин, в общую тарелку, где мы будем мешать салат, нужно добавить 3 столовые ложки консервированной сладкой кукурузы. Еще нам понадобится один большой зубчик чеснока, и его нужно будет натереть на мелкую маленькую терку. И только после этого в общую тарелку мы будем добавлять уже нарезанный апельсин.
Дальше наш будущий салат нужно немного посолить и поперчить. Соль и перец добавляйте по своему вкусу. И в самом конце салат нужно заправить либо майонезом, либо сметаной, либо же несладким йогуртом. Я же добавил 2 столовые ложки майонеза. Затем нужно аккуратно все постараться перемешать. Перемешивайте так, чтобы все хорошо размешалось, но как можно меньше апельсин пустил сока. После того, как перемешали, аккуратно распределяем все по небольших салатничках и можно подавать на стол. Сам салатик получился необычный, красивый, ну а вкус воистину королевский. Так что, друзья, если вам понравилось, обязательно поставьте лайк, поделитесь видео с друзьями, нажмите на колокольчик после того, как подпишете. Ну а этот салат как необычная женская фантазия. Яркая, красочная, красивая, вкусная, но не всегда воплотимая в жизнь. Сегодняшний салатик мы будем собирать через салатное кольцо диаметром 18 сантиметров. И на первый слой нам нужно будет нарезать куриную грудку, обжарить любым удобным для вас способом с любыми вашими специями. После того, как хорошо выровняете первый слой, его нужно будет накрыть сеткой из майонеза. На второй слой нам понадобится морковка по-корейски. Как очень вкусно и быстро приготовить морковку по-корейски, ищите в описании под видео. Или вверху в уголке в аннотациях в ролике. Ну и после того, как вы хорошо выровняли слой из корейской морковки, его нужно будет накрыть сеткой из майонеза. На следующий слой нам понадобится 4 отваренных вкрутую куриных яйца. Смотрите, 3 куриных яйца мы натираем полностью, а одно куриное яйцо нам нужно будет разделить на желток и белок, желток оставить наверх на украшение. После того, как натерли яйца, их нужно будет хорошо выровнять. Этот слой из яиц нужно будет посолить и поперчить. Соль и перец добавляйте по своему вкусу, а затем накрываем все сеткой из майонеза. На следующий слой мы будем добавлять консервированную сладкую кукурузу. Нам понадобится примерно 1/3 банки. Ну и после того, как вы выровняете кукурузу, ее тоже нужно будет накрыть сеткой из майонеза. Только не пишите, что слишком много майонеза, потому что если сделаете салат сухим, вы его кушать не сможете. На последний слой сегодняшнего салата понадобится натереть твердый сыр на крупной терке. Друзья, полностью подробный рецепт, сколько каких продуктов пошло на сегодняшний салат, вы найдете в описании под видео. Слой из сыра нужно будет очень хорошо выровнять, и верхушку нужно будет сделать не сетку из майонеза, а просто очень хорошо накрыть майонезом и ложкой его разровнять. После этого салат нам остается всего лишь украсить. Каким способом будете украшать вы, решать только вам. Я же постарался сделать красиво, но очень-очень просто. По краю салатика я сделал небольшой круг из измельченного укропа. Чтобы добавить салатику ярких цветов, я нарезал сладкий перец кубиками маленькими и сделал еще один круг из сладкого перца. По центру салатика я взял вот тот единственный желток, который мы оставляли, натер его на мелкой терке и аккуратно выровнял полностью весь центр. А наверх на желток я решил добавить еще несколько зерен кукурузы. После того, как вы украсили салатик, снимаем салатное кольцо и дадим ему настояться примерно 2 часа в холодильнике, и можно смело подавать на стол. Ну что ж, друзья, вот такая вот необычная, яркая фантазия для нежной жены у меня сегодня получилась. Если вам понравилось, как обычно, лайк, подписка, колокольчик. Не понравилось, ставьте дизлайки или пишите комментарии, что именно вам не понравилось в моем салате. Ну а сейчас предлагаю самый вкусный дамский каприз. Трудно поспорить, трудно удержаться, но всегда пробуешь воплотить этот каприз в реальную жизнь. Итак, первое, что нам нужно сделать, это взять отваренную куриную грудку и постараться нарезать ее на небольшие кубики. Сегодняшний салат мы будем собирать через салатное кольцо, и поэтому на первый слой мы отправляем уже нарезанную кубиками куриную грудку. И после того, как вы сделали более-менее равномерный слой из куриной грудки, этот слой нужно накрыть сеткой из майонеза. На следующий слой мы будем использовать виноград без косточек. Сорт винограда, который я сегодня буду использовать, называется дамские пальчики. И каждую виноградину нужно постараться нарезать на 4-6 ровных частей. Нарезанный виноград отправляем на следующий слой салата, выравниваем его, и слой салата должен быть таким, чтобы его было хорошо заметно. А затем наверх на виноград мы наносим небольшую сетку из майонеза. Следующее, что мы будем использовать, это отваренные куриные яйца. Их нужно разделить на желтки и белки. Затем белки мы натираем на крупной терке, полностью все. И полностью все натертые белки нам нужно отправить на следующий слой салата. Выравниваем их равномерным слоем. Стараемся сделать так, чтобы толщина слоя была примерно в 2 раза толще, нежели слой винограда. Только теперь этот слой из белков нам нужно хорошо посолить и поперчить. Соль и перец, как всегда, добавляйте все по своему вкусу. Затем этот слой нужно накрыть сеткой из майонеза. Майонезу в этом случае нужно дать немножко больше. Далее нам понадобится 2-3 зубчика чеснока. Их нужно будет либо пропустить через тишночный пресс, либо натереть на терке, так как я, и равномерно постараться распределить по всему слою.
На следующий слой нам понадобится плавленый сырок, и его нужно будет натереть на мелкую терку. Как хорошо натереть плавленый сырок, чтобы он не прилипал к терке, в одном из видео, которое выскочит по ссылке в уголке, можете посмотреть. После того, как вы натерли сырок, берем аккуратно вилкой и распределяем его равномерным слоем. Слой у вас должен быть немного потолще, нежели вы делали слой из яиц. Наверх на этот слой из сырка сетку из майонеза делать не нужно. На следующий слой нужно будет натереть на мелкой терке желтки. В этот момент камеру почему-то я не включил. И красиво равномерно их распределить по всей поверхности салата. Ну и после этого нам останется немного салат будет украсить. Мы еще сделаем, так сказать, половинку слоя. Берем грецкие орехи и стараемся их вот так вот ножом как можно больше измельчить. Измельченные орехи нужно постараться выложить по центру, так чтобы до края формы осталось примерно 1,5-2 см. Постарайтесь сделать ровный круг. Слой из орехов должен быть не слишком тонким, но и не слишком толстым. По краю орешков нужно выложить вот так вот несколько долек разрезанных пополам виноградин, тоже получится очень красиво. И по центру я установил еще 2 небольших лепесточка мяты. Получается, как будто бы небольшое растение прорастает сквозь камни. После этого даем салату хотя бы часа 2 пропитаться, и можно смело подавать его к столу. Кольцо у этого салата снимается очень легко, и получается очень красивый и в то же время очень-очень вкусный салат. Ну что ж, друзья, на этом у меня сегодня все. Вот такой вот легкий и в то же время очень-очень вкусный салатик у меня сегодня получился. Я уверяю вас, что если вы его попробуете хотя бы один раз, он вам запомнится надолго, и вы захотите его повторить. Если вам понравилось, обязательно поставьте лайк, подпишитесь на канал, нажимайте на колокольчик и не пропускайте мои следующие видео, потому что все самое интересное у нас еще впереди. Всем пока, всем до скорых встреч на канале Аппетитная кухня.